Ну фокус. Вот, значит, школа наша рядом. Вон огонек. Мы на лавочке ждем костер около школы. Спись. Блин, прям на меня. Лавку набрать. Ты что ли? DayZ настоящий. У нас все есть. Кино, вино и казино. Какое вино-то, а чё? А чё не горит, падла? Ну что там, телефон там из... Ну. Дейзи. Достали из Алиспака. Ну. В Алиспаке. Не, скорее это Чехия, блядь. Как это видно? Палочку надо. Ну или так. Как или руку сваришь? Палочку надо, дурак, ты так никак не сделаешь. Че, вкусно? Странно. Если такие сигналы там подают, сразу текаем. Да. Угу. Будет? Не, оставь. До дома донести надо. Блядь. Пепси нашего уронил. Как у Нефёдова, Пепси пьет пиво, блин. Я бы Да ты не умеешь, я говорил, надо было этим. О, поснимай. Охуенно, вообще офигеть. 8, да? Нет. Бесконечность. А, все, потухло у тебя уже.